Добрый день, у нас приехала машинка Lexus ES250 2016 года, периодические толчки первой и второй передачи. Будем разбирать коробочку и проверять ее кинематику и гидравлику, смотреть, что послужило причиной данного неудовольствия агрегата. Lexus ES250, коробка U760. Значит, по факту разбора жалобы, переключение с первой на вторую, периодически удар. Ну, его на самом деле не назовет удар, но так, неприятное переключение. Значит, по факту разбора поршни пойдут под замену. Дальше начал подгорать пакет 4, 5, 6 передач. Доставать не буду. Дальше вопрос к планетарке. Просили шайбу скольжения, причем довольно сильно. Дальше также будет эпицикл. В общем, вот эту весь узел под замену. По расходникам фрикционный ставим, опорники оставим, объединенные поршня, корпус живой. Дальше насос такой начал потихонечку умирать. Сколько можно находиться. Значит, насос под замену. Дальше обслуживание гидроблока. Будет не замена, а обслуживание. Ну и собственно пока все. То есть расходники, масло, фильтр, поршня, фрикционный сталь, насос, вот этот планетарный механизм весь в сборе. Ремонт гидротрансформатора. Все хорошо, все поедет.